В городе Родинске прошел масштабный субботник. Великая количество жителей города взяла участие в генеральном прибирании. С самого ранку люди работали в городских парках, прагнучи сделать свое место еще гарнишим. С приходом весны город Родинска требует особого внимания. И вот уже на протяжении недели мы благоустраиваем парк, который находится возле Родинского городского совета. Сегодня был организован в субоди. Хочу напомнить, что, как и всегда, на благоустройство мы не тратим бюджетные средства. Те розы, которые закуплены, были нам сделаны подарком от фонда предпринимателей города Родинска. Они сейчас высаживаются, и я думаю, что уже в начале лета мы будем, будут радовать глаз каждого жителя. Также работает коммунальное предприятие «Наше место», которым, которые обслуживают парки, сферы нашего города. Ну и, конечно же, не обошлось и без помощи нашего мецената, депутата Сергея Сергеевича Андриченко, благодаря которым сейчас высаживаются ели, реконструируются памятник, который находится в этом в парке, также завозится и планируется Це Черназом для того, щоб була болякомфортна, боля уютна і е, літом люди здесь могли з задоволенням... проводити свой досуг. Виконуються роботи з реконструкції стели загиблим воїнам, завершити які плануються до 9 травня. Оновили і інсталяцію Я люблю тебе, родинське поряд містяни прибирають торішні листя та метуть доріжки менше ніж за дві години. Спільними зусиллями родинці навели лад на території. Вся наша організація вийшла допомогти нашому міроду в уборці... Парка. Конечно, нас никто не заставлял, но мы сами, мы, как говорится, старые закалки. Я хочу сказать, что все довольны своим трудом. Потому что наш город с каждым днем будет краще. Радушно, что сегодня очень много родинцев приняли участие в наведении порядка в сквере. Сейчас традиционное время для наведения порядка, в чистоты в нашем городе. И субботник является как бы доброй традицией. Я думаю, что после подобных мероприятий жители города осознают ценность своего труда и будут меньше мусорить. Поэтому приглашаем всех жителей города Родинская объединиться и навести вместе порядок я тут уже проживаю почти 40 лет, мне вообще это, ну, такого не было, как вот при, это сам, при Сергея Сергеевича. Вообще, хорошо, молодец, я прям ему удивляюсь, сколько у него силы, добра, и вот этого всего он отдает вообще жителям, не только нашего города, в Красноармейске, я смотрю, он там тоже делает, очень хороший человек, мне он нравится. Это очень важно, у меня просто воспоминания детства, молодости. Тогда проводили субботники, дружно убирали школьники, и рабочие, и нерабочие. Вот. И я считаю, это надо делать. Это дружба. Это очень хорошо. Мы любим наш город, нас пригласили, мы любим чистоту. Вот вышли помочь нашим местным властям, потому что мы каждый день ходим через этот парк, у нас гуляют здесь дети и приняли непосредственно участие в чистоте для нашего города. Для детей и для взрослых наводим порядок у городе, чтобы было чисто, просим не сметить. Все люди вышли, которые хотели бы увидеть свой город чистым и красивым. Это наш город, наше, наше лицо, как говорится. Если мы умываемся по утрам, можем же мы умыть свой город чистым взять. Собрались старшие старший домов в СМД и наводим порядок для себя, для детей чтобы было красиво, хорошо, чтобы вас радовал. Сергей Андриченко уверен, что завдяки таким коллективным заходам громада стоит активною активную, згуртованою. Город объединяется, люди уже устали от того, что происходит в городе. Скажем так, разделили людей на две половины. Все прекрасно видят, кто чем занимается, кто делает добрые дела во благо города, во благо жителей. Поэтому сегодня колоссальное количество людей. В видят то, что город меняется. Впереди у нас благоустройство следующих парков. И на это было потрачено не копейки с бюджета. Это все за счет денег коммунального предприятия. 35 тысяч гривен потратили союз предпринимателей города Родинская. Они за эти деньги закупили розы. Мы поучаствовали. Подарок для города это ели который сегодня будем тоже высаживать. Обновим детскую площадку. На днях будем заводить песок. Не только в парке обновлять детские площадки, но и по придомовым территориям. Громада города становится более сплоченная, более активная. Это все идет во благо города, во благо жителей. Поэтому, думаю, что совместным усилием мы сделаем очень много еще полезного для наших городов. За словами депутата Родинської міської ради Дениса Орищенка, у суботнику взяли участь активні мешканці Родинського, які прагнуть зробити місто чистим та затишним. Але на жаль, не всі відгукнулись на пропозицію міської влади. Ми приглашали для участі в суботні всі предприятия міста. Конкретно була послана телефонограма на шахту Родинська замдиректора по хозвопросам Соснова Людмила Вікторовна. Она является депутатом от партии Ведроджини, на что она ответила, что закрепленные улицы за их предприятием, это улица Мира и Запорожская, они убирать не будут. Состалось на то, что якобы у нее нет людей. Но после того, когда ее пригласили поучаствовать в субботнике как депутата, ну как простую рабочую единицу, она отказалась, мотивируя тем, что не такая власть. Вот я хотел бы... Ну, задать ей вопрос, а какая должна быть власть, мы живем в нашем городе и мы должны следить за порядком сами, а не подчиняться непонятно кому там, другим людям, которые просто разделяют жители, разделяют наш город. А всем, кто пришел сегодня, я хочу сказать большое спасибо. Люди молодцы, потрудились на славу. И я думаю, что мы еще больше будем беречь то, что мы сделали сегодня. Як розповів Денис Орищенко, співробітниками родинського міського водоканалу було виконано роботи з виводу колектора за територію парка, а це місце планується впорядкувати та висадити дерева. До того ж, зелені насадження з'являться у всіх міських парках, розповідає місцевий активіст. Ми за те, щоб в місті було більше дерев. Я. Ми не займаємося тим, чим займається Покровськ. Ну як би він вважається нашим старшим міром, ну, що ніхто нічим не допомагає. Єдине, що можуть приїхати, попілити у нас дерева, то, что попилили у себя уже там практически все деревья, но, но мы живем в таком регионе, в котором ни в коем случае нельзя ну, пилить. Ну, нам, нам только сажать, сажать, сажать. Да, есть аварийные деревья, но их опять же, ну, это опять же, это аварийные, это единицы, это там 1-2%. Но когда 20-30-40% в городе деревьев выпиливается, или, как они называют, омолаживается. Но нет уж технологии у них. Они же не знают технологии. Они не понимают, что такое то, там, тополь китайский, или тополь симоний, или тополь обыкновенный. То есть для у них разницы нет. У них есть какой-то стандарт. Они на 6 метров отпилили и все. То есть, а по, ну, по процедуре так, как положено. То есть никто не замазывает швы, ну то, что положено. Они, но ну, это же получается, открывают раны. И деревья умирают. Они вроде как не спилили дерево, они его вроде как омолодили. Но по факту, вы можете посмотреть по городу, они буквально через год, через два умирают. Мы наоборот только сажаем, сажаем. Мы в том году очень много деревьев посадили. Позапрошлом году деревья много посадили. Но это вот там у нас другой парк есть за ДК. Сейчас вот задача вот эти три парка э, поубирать, э, облагородить, ну, сделать его красивым. Звичайно ж, краса міських квітників троянда не залишилась поза увагою родинських можновладців. Було запрошено фахівців із Краматорська для висадки та догляду за квітами. Ну вже те осінь у вас глаз будуть радувати розами, А вже те осінь зацвітуть, Ми будемо вам їх, приїжджати, підстригати. Поряд тривають роботи зі встановлення дитячого майданчика. Ми сьогодні встановлюємо дитячу площадку для дітей для наших майбутнього покоління. Перепахували землю. люди садят розы и так дальше. Ямки копаем под деревья, под все остальное, где песок под землю, где площадки. Ну, делаем все, чтобы было для наших будущих детей. Звичайно ж, цьому не аби як радіє місцева малыша. На качелях, на горках люблю кататься. Спасибо за детскую площадку красивую. А діти більш старшого віку залюбки беруть участь у наведенні ладу. Роботу знайшли кожному по можливостям за старанність та прагнення зробити рідне місто красивим. Вони отримали солодкі подарунки від Сергія Андрійченка. Я підмітаю, допомагаю людям, убираю все, все для нашого города. Я хочу, щоб город був чистий, красивий. Це зовсім тяжело. вбирати, ну приходите, убирайте, допомагайте». Спасибо большое за субботник. Было очень весело, познакомились с новыми людьми и вообще классно провели время. Еще и торт подарили. Город чистый, красивый, я его люблю. Сегодня на субботник вышло очень много людей. Хочется сказать им огромное спасибо. Так как мы живем в этом городе, мы работаем, гуляют наши дети в парках. Очень приятно ходить по чистому городу. Хотелось бы также отметить то, что э, вот мы убираем, а люди, которые... Не выходят на такие субботники, к сожалению, хотелось бы их попросить, чтобы они не мусорили. Соблюдали чистоту и порядок, наводят такую красоту, садят деревья, цветы, убирают, собирают листву. И дело в том, что вышли люди разных категорий, от детей и до пенсионеров-стариков. Очень приятно, что люди поддерживают всегда эту инициативу. Хотелось бы поблагодарить жителей нашего города за активное участие в сегодняшнем субботнике. Мы видим, что с каждым разом люди перестают разделять власть на хороших и плохих. Они видят результаты в нашем городе и приходят и активно участвуют в наведении порядка в своем городе. Также хотелось бы сказать спасибо руководителям нашего города, и в том числе Сергею Сергеевичу Андрейченко, за то, что он активно участвует и мотивирует людей в наведении порядка в нашем городе. Тільки совмісними усілями наш город стане чище і краще за словами Сергія Андрійченка. Найближчим часом у всіх міських парках Родинського буде висаджено троянди та оновлено стели, налагоджено освітлення, встановлено лавки та багато іншого.